10 дней и сплю по 4 часа, по 5. Кроме дня, когда у нас не было скримов, я поспал часов 10-12. If this fight breaks down all the way, Empty's in some trouble, gonna be knocked back into the rest of the team. Kira's gonna suppress him further, even so now, as Edward tries to go forward, he's gonna be CC'd, brought down. Skarner pull, make sure of that one. Steos into the back line. Koala absorbing the damage from the resets. Carry. The resets come in. Lodic goes forward. It's shut down for Kira. Empty's gonna be targeted next. Lodic looking to grab the damage onto Candy, not looking to wait, does the flash, finds the double kill for his mid laner. And Gambit Esports have found their fight. He's still sitting in the jungle. Yep, again, with double buff, so pretty threatening here. Edward also no flash. Here's the TP in from Gambit, though. Edward gonna try and turn it back around. They want the buff. Donation successful. Luddick, he's gonna pick it up. And there's the taunt as Kira collapses and Plugo goes down. Play towards bot, look at the Galio, keep your eyes on the mid lane. There's the Talia ulti. All right, and here's the sign. Oh, very nice cut off there. Fixie gonna get rotated back into the bounce house he goes, and Stayhouse grabs the kill. Kira again finds the quick taunt there onto Slow. Edward also gonna zone them out of the way. Plugo getting himself knocked around. Gonna get restun there as well after the trample. Kira over. He's gonna zone them all out. That's an easy Baron there for Gambit. And Kira actually gets a knock up. Kind of solos up Plugo. Down Slow. Likely gonna die, does dash to a mini with his W, and now Fix forced to burn his own killer instinct, but Luddick just runs him down and takes him out. Все, привет всем фанатам Гамбит, болейте за Гамбит, потому что это лучшая команда нашего региона. Ура! В матче против Джерекс в первой игре мы не готовы, наверное, были к такому давлению, которое получилось. На это повлияло в какой-то степени драфт. И второй момент был то, что коммуникация и синергия между ключевыми игроками, она просто практически отсутствовала, из-за чего скорость принятия решений была достаточно медленной. Нас по кусочку просто вырывали на карте то объекты, то просто даже крипчиков подъедали, не давали самим ласхитить хорошо. Они играли на таких скоростях, на которые мы просто не сумели вовремя адаптироваться и ответить. Я бы сказал, что вражеская команда на самом деле не особо имела право там делать барона.
Они играют достаточно гриди, но играют очень хорошо. И это один из тех моментов, где нам все-таки удалось поймать врагов на ошибки, навязать им драку, из которой они уже не смогли выйти благодаря Орну, и получить несколько киллов. И если бы мы разыграли эту драку и телепорты еще немного лучше, то вполне возможно, что мы бы получили и самого Нашора. В первой игре против GRX был win condition, чтобы мы застолили и потенциально могли подраться в лейтгейме, что было, в принципе, наверное, несложно сделать, учитывая, как играла команда соперников, но мы сами для себя не обозначили то, что нам не надо на них нападать самим, когда они сами не нападали на нас. Но в итоге мы просто с ультором нападали, когда нам не надо было, бежали в них, когда надо, наоборот, принимать их на себя, поэтому мы не смогли застолить игру и попробовать выиграть через 6 слотов Тристана. Мы пикнули Мальзахара, потому что он подходил против полной вражеской композиции. Ну, то, что мы видели, Калиста, конечно, это не тот таргет, которого Мальзахару легко фокусить, но для этого есть Тристана. Поэтому цель была, что Мальзахар убивает танков, Тристана, ну, точнее, пробивает, Тристана догрызает. Таргет-контроль на Калисту как такой сильно отсутствовал, но он и не особо нужен был, в принципе, если не дать врагам играть в хорошем темпе, который у них был, добрав Синдру. Однако я отыграл не очень хорошо, но еще хуже было то, что был момент, где мы могли сыграть по Синдре, и я не сыграл. Это дало бы нам темп, это дало бы нам игру, розыгрыши и так далее. То есть мы бы начали вырываться вперед, и тогда в тимфайты приходить более качественно и так далее. В игре против КЛГ первой мы контролировали линию, потому что у нас было два хороших героя на боте, это Люциан в Кайсу, что является приоритетом для Люциана. Также у нас был Алистар, который является одним из самых поломных героев на боте, то есть ты можешь всегда разыгрывать агрессивно, и его очень сложно тоже, в него тоже сложно разыграть, потому что он слишком танковый. Поэтому у нас был очень хороший матчап на боте, у врагов не было таких супер хороших вариантов разыграть на боте, потому что Kindred потеряла флеш в топ-сайде вначале, если не ошибаюсь, и потом ее еще убили. Поэтому у него было мало опций разыграть на боте, а мы, наоборот, смогли реализовать свое преимущество. У нас был драфт, который очень крепко может стоять линии, при этом самый главный плюс то, что в мидгейме ответа на него со стороны GRX просто не было бы, то есть можно идти и продавливать, но с учетом того, что мы в мидгейм вышли из отставания, вместо того, чтобы выйти туда из преимущества хотя бы на некоторых позициях, там можно было бы и развернуть игру, можно было бы и самим навязывать свой плейстайл, но, увы, этого не получилось сделать. Я принял решение не идти в тимфайт, где меня могут случайно убить, то есть там Акали, Аддекери и так далее, и просто пойти по Нексу. Я сказал: ребята, мне вот именно просто вот тупо без разницы, я иду уничтожить Нексус, выживайте. Вот так-то и произошло. Но команда сказала мне, что я был неправ. Сейчас есть некоторая нехватка и неготовность чемпионов, которые мы можем использовать, поэтому на драфте мы сталкиваемся с некоторыми проблемами, из-за чего мы сейчас не являемся очень прям гибкой командой. При этом очень важно, чтобы коммуникация не проседала, потому что когда тебя бьют, надо давать сдачи. Но у нас бывает такое, что
кто-то из вот этого потока коммуникации начинает выпадать, и если это 1-2 человека каких-то ключевых, на которых строятся некоторые чемпионы, и вообще композиция может быть построена, то это приводит вот к такой, бывает, неуверенной игре. Пока что главной целью вот доводить это до автоматизма, плюс вот в кратчайшие сроки слегка расширять чемпион-пул, которым мы можем играть и который мы можем использовать.